Дорогие, любимые наши женщины, хочу поздравить вас с самым красивым праздником, днем 8 марта, стихами. Наши добрые, милые, нежные, в нашей жизни вы лучика свет. Счастья мы вам желаем безбрежного, пусть тревоги сойдут все на нет. Пускай все, что душе только хочется, станет явью, а вовсе не сном. Будут добрыми жизни пророчества, и уютом наполнится дом. Пусть весна непременно поселится в ваших чутких, ранимых сердцах. Только в лучшее искренне верится и в любви, и в житейских делах. Пусть мелькают года, не касаются, красотою блистайте своей. Пусть те принцы вам так улыбаются, что аж падают с белых коней. С праздником, дорогие женщины!